Люблю ресторанчики на море. Хорошая атмосфера. Такой вот себе взяла гамбургер. Они сразу соусы подают. Во Франции молодцы. В Италии не дождешься, надо Бразиль. Вот, вителло тонато, инсалата ди маре. И пицца. Кстати, пицца на вид очень красивая. Я думаю, что вкусная. Ой, и, как всегда, локальное вино на отдыхе.